Доктор, у меня кашель. Что делать? Заболел ОРВИ, была боль в горле, насморк, заложенность носа, повышение температуры, появился кашель. Симптомы недомогания ушли, кашель остался. При острой респираторной вирусной инфекции дыхательных путей возникший кашель может оставаться в норме до 4-6 недель. Частая причина такого кашля – постназальный затек, когда слизь стекает по задней стенке глотки, и это вызывает респираторные симптомы в виде кашля. Надо понимать, что кашель – это не болезнь, это симптом, и симптом хороший. Это освобождение слизистой от продуктов жизнедеятельности и лишней слизи. Как помочь, расскажу в описании. Есть другие состояния, при которых кашель может быть, например, хроническим, то есть свыше 4-6 недель. Некоторые пациенты обращаются, когда кашель их мучает годами. О них расскажу поподробнее в следующих постах.